Канал блогер. Я на море. Море тут круто, только это. Смотрите. Я сейчас дома. На море круто. Ставьте лайки, кто хочет вторую серию на море, только на пляже. Мы сегодня с братом будем в лабиринтах. О, кто хочет видео в лабиринтах с братом, ставьте лайк. Пока. Я на море сейчас. Ура!